Николай Колычев. Он жизнь прожил, как песню спел. Равных этому поэту еще Бог знает, сколько времени не будет. Каждая строчка с жемчугом. Его стихи — это дух и сила, романтика и печаль, бесконечность и одиночество Севера. Из читательских отзывов. Николай Владимирович Колычев родился 24 октября 1959 года в городе Мурманске. Окончил музыкальную школу, 3 года учился в Ленинградской мореходке. Литературной деятельностью Николай Колычев начал заниматься после возвращения из армии. Публикуется в периодической печати и поэтических сборниках с 1982 года. Он автор 18 книг, член Союза писателей России с 1991 года. Интересно проявил себя поэт и в качестве переводчика. Делал поэтические переводы с сербского, удмуртского, казахского языков. В 2011 году вышла в свет книга поэтических переводов с финского языка. Имя этого поэта известно далеко за пределами Кольского полуострова. У Николая Колычева очень много стихов о любви к родине, родному краю, женщине и Богу. Не сравнивайте родину свою. Не сравнивайте родину свою с иной землей, то родина другого. Не сравнивайте, чтобы не ранить словом явившихся на свет в ином краю. Не сравнивайте родину свою, ведь это несравнимо, несравненно, как руки матерей в ветвистых венах. Не сравнивайте родину свою. Когда душа безбрежна и чиста, то бескорыстно любит, не ревнуя, не отвергая красоту иную, ведь этот мир — большая красота. Мурманск. Город-герой. На волнах корабли качаются, это Кольский залив, море Баренца. К морю близко выходят улицы, это берег российский, мурманский. Он любовью, душой выстроен, алой кровью большой выстоян. Письмо с границы. У нас на севере весна угрюма, застава дальняя, в снегах потемечко. Давай-ка я письмо тебе придумаю, потом напишется, найдется времечко. Как остро видится, как четко слышится, там птица вскрикнула, там ветка хрустнула. У нас на севере тревожней дышится, я по-иному здесь Россию чувствую. Не может солнышко никак подпрыгнуть ввысь, по полуострову катаясь скользкому. Истосковался я, ты мне почаще снись, у писем долог путь в заставы кольские. Наш долгий снег разлук слезнет слеза дождя, а месяц май приблизит встречу скорую. И хоть во все глаза гляжу на запад я, но сердцем день и ночь в другую сторону. Пусть остается здесь навеки грусть моя, пусть что-то доброе во мне останется. Когда б ты слышала, как нам, сочувствую, здесь по ночам вздыхает море Баренца. А за границу все тоже вроде бы, земля холодная, вода безбрегая. Все тоже вроде бы, но здесь же родина, а там за сопками страна Норвегия. Детским поэтом его назвать нельзя, но тем не менее в его творчестве нашлось место детской теме, пишет поэт для детей разного возраста. Ребята всегда рады встречам с неунывающими героями детских книг Николая Колычева. В его стихах можно узнать, как справиться с косолапыми ботинками и большеглазыми страхами. Пеленает в свой новенький шарф кота Ваську и не чает души в мурке мурмянчанке. Открывает секрет, как скрасить плохое настроение. Дети часто что-то вот сделают, но видят, что явно там не понравится взрослым. И они пытаются это как-то исправлять, ну, по-своему, по-детски. Им кажется, что этим достаточно. Подкладывать себе соломку, как бы, да. Так, да, то есть смягчать. Вот. Ну, эта соломка бывает иногда... Ну, у них своя детская логика. Вот такое стихотворение. «Мамину чашку задел я рукою, чашка разбилась. Надо придумать что-то такое, чтобы мама не злилась, чтобы с порога заулыбалась сразу от двери, чтобы большая чашка казалась малой потерей. Ах, до чего мне вдруг захотелось маминой ласки,
Надо скорее что-нибудь сделать. Где мои краски? Где мои кисти? Тотчас прихожий пол под ногами станет на синее море похожим. Это я маме. Тут будет кит плыть по волне, там пароходы. Мама простит, только бы мне успеть до прихода. Я шагаю в садик с папой, топочу, бужу дорогу. «Да чего ж ты косолапый?» — говорит мне папа строго. «Что за жизнь? Одни упреки!» — чуть не оступаюсь в лужу. Я пыхчу, носками ноги вывернуть хочу наружу. Но опять они упрямо загребают к серединке. Видно, мне купила мама косолапые ботинки. Я найду на них управу, сколько можно, в самом деле. Поменяю левый с правым, чтоб носками врозь глядели. Красный бант. Красный бант, красный бант в белую горошину. Я иду в детский сад, девочка хорошая. Топ ногой, топ другой, топаю упрямо я. Нелегко, нелегко поспевать за мамою. Красный бант в белую горошину. Как глядят на меня прохожие. Ветерок шлет привет, гладит бант до складочки. На моей голове сказочная бабочка. Полпути, полпути, не хватает силушки. Помогите дойти, потрудитесь, крылышки. Я влюбился всерьез, и не важно, что я первоклашка. Я без женского пола вообще не могу, может быть. Я Маринку любил, а теперь влюбился в Наташку. И уже 2 недели ее не могу разлюбить. Я Маринку любил, а теперь влюбился в Наташку. И уже 2 недели ее не могу разлюбить. Я в любви искушен, все придет не спеша понемножку. Я добьюсь, и она будет видеть меня в каждом сне. Потому что лишь ей я на лестнице ставлю подножки. И лишь только ее я просверлю люблю по спине. Потому что лишь ей я на лестнице ставлю подножки. И лишь только ее я просверлю люблю по спине. Много в школе девчонок, но сердце любимую ищет. Я и пальцы теперь ни за что не притронусь другим. Уморить, конечно, длиннее и толще косища. Но зато у Наташки ветер в обе руки. Уморить, конечно, длиннее и толще косища. Но зато у Наташки ветер в обе руки. Па-па-па, выдр па-па. Я у школы стою на морозе. Я вспотел, я замерз, но зато обогнал я весь класс. Жжет ладошку снежок, заставляет кого-нибудь бросить. Но и этот снежок для нее, для Наташки припас. Жжет ладошку снежок, заставляет кого-нибудь бросить. Но и этот снежок для нее, для Наташки припас. Я дождусь, на крыльцо нам выйдет последний. И рванется бежать, догоню, размахнусь и влеплю. Выходи, дорогая, прошу, ну не будь такой вредной. Неужели не чувствуешь, как тебя я люблю? Выходи, дорогая, прошу, ну не будь такой вредной. Неужели не чувствуешь ты, как тебя я люблю? От колбасы шкурка до молока ложка. Мур-мур-мур-мур-мурка. Мурманская кошка, мур-мур-мур-мур-мурка.
мурманская кошка. Звезд голубые крошки сыплются с поднебесья. Мурка глядит в окошко, мурка мурлычет песню. Мур-мур-мур, мяунычанье, я вас души не чаю. Мур-мур-мур-мур, сивам, муркина вам спасибо. Мур-мур-мур-мур, сивам, муркина вам спасибо. Есть у меня, мяу, мой выпал на банка. Мур-мур-мур-мур, мяунск, мур-мур-мяунчанка. Молока плошка, завтра еще будет. Где хорошо кошкам, там хорошо людям. Где хорошо кошкам, там хорошо людям. Носом в ладонь ткнулась, мордочку в ней прячет. Мур-мур-мур-мур, мяус, город он самый кошачий. Мур-мур-мур-мур, мяунс, город самый кошачий. Сказочная повесть «Нюфацей Бэч». Засунь-ка руки поглубже в карманы, а теперь выверни их. Смотри, сколько здесь всякой всячины. Смятые фантики конфет, мелкие монеты, обломок зубочистки, огрызок ластика. Какие-то детальки от киндер-сюрприза, болтики и гаечки, шелуха от семечек. Я что-то пропустил или назвал что-то лишнее? Возможно. Не бывает одинаковых людей, потому и содержимое карманов у них разное. Но все равно в твоих карманах что-то есть. Не могут они быть пустыми, потому что для того карманы и существуют, чтобы в них чего-нибудь складывать. А теперь постарайся вспомнить, все ли это ты положил в свои карманы сам. Наверняка обнаружишь предметы, непонятно как там появившиеся. Наверное, кто-то другой их туда засунул. Хочешь узнать, кто? Прочитай эту книжку. Если ты что-то увидишь, то это еще не значит, что оно есть на самом деле. Если ты чего-то не видишь, то это вовсе не значит, что этого нет. Нюфацей Бэч. Музыкальность стихов Николая Колычева способствовала тому, что многие из них стали песнями. Долгое время Николай Владимирович жил в Кандалакше, так что этому городу посвятил много стихов и песен. Одна из них стала неофициальным гимном Кандалакши. В дремучей душе лесной, словно легкой волны поглаживанье. Ах, как нежно звучит, как шелестно, Кандалакша моя, Кандалакша моя, Кандалакша моя, Кандалакша моя. Сердцу грезится, сердцу помнится, когда грустное, когда ласковое. Море осенью дышит с колвицы, Кандалакша моя, Кандалакша моя, Кандалакша моя, Кандалакша моя. Верю в лучшее, глядя в дальнее, кровно дорого все, что пройдено. Есть у каждого Русь изначальная, много разных имен носит родина. А зимою метель, как бабка мне, шепчет древнюю сказку страшную. Снег бросает в окно охапками. Кандалакша моя, Кандалакша моя, Кандалакша моя, Кандалакша моя. Лето зрелое, море белое, сопки ягодами украшенные. Мы с тобою навек одно целое. Кандалакша моя, Кандалакша моя, Кандалакша моя, Кандалакша моя. Верю
лучшее, глядя в дальнее, кровно дорого все, что пройдено, есть у каждого Русь изначальная, много разных имен носит Родина. Сколько раз ты, земля скалистая, содрогалась под силой вражьею, но смогла устоять и выстоять. Кандалакша моя, Кандалакша моя, Кандалакша моя, Кандалакша моя. Время завтра врастая тянется, память держится за вчерашнее. Все пройдет, она останется. Кандалакша моя, Кандалакша моя, Кандалакша моя, Кандалакша моя. Верю в лучшее, глядя в дальнее, кровно дорого все, что пройдено, есть у каждого Русь изначальная. Много разных имен носит Родина.